Now, when Dhruva was sleeping in the same bedstead with his mother, in the midnight, Dhruva left that bedstead surreptitiously, very silently, and left the palace and went towards the forest, was going. Small boy, 5 years of age, crying, Kaha padda pararachan hari, Kaha padda pararachan hari. Dhruva was weeping and crying day and night and going through the forest and crying the same way. Sometimes day and night without any food. If there is a blow wind, Dhruva falls down on the ground. Again stands up. Kaha padda pararachan hari, Kaha padda pararachan hari, calling padda pararachan hari and weeping. In the forest, entered the forest, there was a python. Python can devour a deer, a goat. By seeing the python, Dhruva thought, perhaps he is our Hari. Dhruva embraced that. Are you my Hari? That python did not devour. We do not believe this, because God is residing everywhere. If God controls, nobody can do anything. That python had no desire to do anything, to devour that child. No desire. A lion, there are many beasts that are in the forest. And Dhruva embraced the lion. Lion did not say anything. Because the reins are taken by Lord himself. These beasts have got no desire to do anything to Hari. And he is always crying. And with the instruction of his mother, you should not have any hostile mentality to your stepmother. He believes that removing all ideas, repulsive ideas from his mind, for the stepmother, for anybody, for his father, always crying. For that, what has happened? The Maharaj Uttanpad, then he was burning in his heart. When Dhruva was crying in the forest, and the reaction was there in the heart of the Maharaj. Maharaj also weeping. I have done a very wrong thing, so small boy. He has gone out of my want of adoration, want of sympathy, want of affection. So with that dejection in the mind, he has left this house. So small boy, I am a cruel person. I have done a very great sin. Small boy, perhaps without food, he has died. Perhaps beasts have killed him. So he became mad, Uttanpad. And the fact was that before Dhruva, Uttanpad would die. Such was the reaction in Uttanpad's heart. I have been attracted by the young queen, and I did a very wrong thing, very great sin. Like that. Then the Narada Goswami, the absolute counterpart of Krishna, did not go first to Dhruva. He came first to the capital where king was weeping very much and was not eating anything, always thinking about Dhruva.
Мать Друвы уложила его спать вместе с собой на постели. И когда наступила полночь, и мать спала глубоким сном, тогда Друва осторожно поднялся, тихо, очень тихо, он выбрался из постели, вышел из дворца и отправился в лес. Он ушел в лес, он зашел в лес, и он постоянно плакал и звал: «Гаапат Молочин Хари! Где Лотосолокий Хари? Где он, Лотосолокий Хари?» Он шел, плакал и звал день и ночь, день и ночь. И тогда порыв ветра сбивал его с ног. Он падал на землю, и все равно он продолжал говорить: «Где Подмолочен Хари? Где Подмолочен Хари?» В лесу водится много опасных животных и тварей. В Друве встретился питон. Питон, способный проглотить человека. Друва увидел этого питона и подумал: может быть, это он? Может быть, это Хари? Он не почувствовал никакого страха. Он подумал: может быть, это и есть Хари? И он обнял этого питона. Питон не сделал ему ничего, не удушил его, не проглотил его. Мы не можем это проверить. Но Бог присутствует в сердце каждого. И все находятся в воле Бога, все находится под контролем Бога. Этот питон, он не почувствовал никакого желания проглотить Друву или причинить ему какой-то вред. Потому что в этом случае вожжи, они были взяты Господом. Так. Господь взял все в свои руки, и питон просто не почувствовал никакого желания, никакого голода. Друва он шел, плакал, звал Хари, и он помнил наставление своей матери, что у него не должно быть никакой враждебности, никакой мстительности по отношению к его мачехе Суруче и по отношению к его отцу Тампаде. Он верил в эти слова, что если эта враждебность будет, он не сможет удовлетворить Хари, он не сможет встретить Хари. И он изгнал из своего сердца всякое чувство враждебности, всякое желание мести. И он только плакал и звал Хари. И чем больше Друва плакал в лесу, тем больше и больше сгорало от раскаяния сердце Махараджа Тампады. Слезы Друвы, они отзывались огнем, жжением в сердце его отца Утампады. Он стал проклинать себя. «Я совершил величайший грех. Что я наделал? Как я поступил со своим сыном? Из-за своей привязанности к этой женщине? Но что я сделал с этим невинным мальчиком? У меня не было никакого теплого чувства, никакого нормального, родительского, заботливого чувства к своему ребенку. Я поступил с ним так жестоко, пойдя на поводу у женщины, что он ушел из дома. Он не смог это выдержать. Маленький мальчик, 5 лет, ушел из дома, отправился куда-то в лес, где его уже невозможно найти. Наверное, он уже умер от голода или от жажды, или его съели звери. И у Тампада он просто стал сходить с ума от этого раскаяния, которое его охватило. В это время Нарада, абсолютное неотъемлемое проявление, неотличное проявление Всевышнего Господа Шри Кришны, Нарада. Он не пошел вначале в лес, где находился Друва. Первым делом Нарада отправился
во дворец царя Уттампады. When Dhruva was uninterruptedly crying and uttering the name of Hari, Kaha Padmaslochana Hari, and God is protecting Dhruva outside, seeing small boys crying. But the reaction was there, severe reaction to his father. Father was also crying so much, and he became mad. I committed a great sin, a small boy being offended by my misbehavior as father. He left his palace. Perhaps he died without food. Perhaps some beasts have killed him. I am a great sinner. He was weeping, and he did not eat anything. He had been forget his own dear younger people. Everything, always thinking about Dhruva, and became mad. Perhaps he will die before Dhruva. He has got connection with Brahma, so Krishna came to him first in the capital as Narad. All the subjects, all the people of the country, they say, Maharaj is very much grief-stricken. His eldest son left this. So he is always crying. You go and solace him, otherwise he will die. Then Narad Goswami went there. On seeing Narad Goswami, he shouted, he cried, my son is not living. He died. I am a very great sinner. I have not given any sympathy. I have not talked any sympathetic word to him. He has got no offense. Like that. Then Narad said, why, you are a very wise person. He has gone, your son has gone for the worship of Hari. Hari will protect him. If your son is with you, in your lap, sometimes son lying on the lap of the father dies. You should not be disheartened. God is protecting him. Why you? Don't become such bad. You are a wise person. Like that, he pacified the king and went there in the forest. He is one with Krishna. And Dhruva was moving. Kaha Padmaslochana Hari, Kaha Padmaslochana Hari, and falls down. Again, stands. Kaha Padmaslochana. Narad was so much surprised. Such a young boy. How much tenacity. Huh? Who are you? Moving in the forest? What is your name? Knowing fully was asked. By seeing the saint, Dhruva bowed down to him. And Dhruva, oh, you are son of Uttarapada. Yes. Now it is not time for you for worship. You are a young boy. You will be crown prince. You will be the king after your father. You will marry. Afterwards you will have children. Now in the old age, you should worship. It is not time for you to worship. No, I have made up my mind. If I get Krishna, Hari, then I shall return. Otherwise, I shall finish my body. You see, there are many ferocious beasts here. They will devour you. You will be killed. Go back. Go back to your parents are crying. Everybody is crying. Even Shuruchi is also crying. Everybody.
You go back and become a prince there. Now it is not time for your bhajan, for worship. Muni Rishis, thousands of years they perform penance, they cannot get God, and you will get God. Then Dhruva fell down on the feet of Narada Goswami. I will not go. Please tell me how we can get Krishna. I will not go. I will not retire. Either I finish my body or I shall get. Then Narada Goswami first examined him. By examining, Narada Goswami was satisfied. Oh, you can worship, yes. But there is a procedure. You go to the Jamuna, take bath there and come here. I shall give you mantra and procedure. Now, first Guru, Bhatma Pradesh Guru, the path, showing the path, Suniti Devi has advised her child, you should chant the holy name. By her advice, Dhruva chanted the name. And also, Dhruva accepted the teachings of his mother. And after that, he was performing. And by that, he got Guru. Guru came in the forest. Everywhere, Bhagavan is everywhere, Guru is everywhere, appeared there. And he go, I am giving you mantra. Then, after taking bath, he returned, he gave mantra. You do worship, such penance. Everything has been advised by Narad to Dhruva. Dhruva performs austerities, severe austerities, with one standing over with one leg. In Madhuban, in Brajamandal Parikma, when we shall perform circumambulation, we shall see the Dhruva's place where Dhruva performs severe penance. At that time, all the, again Narada Goswami again advised Dhruva. You see, you will be successful in your penance if you give up your hostile mentality towards your stepmother. Same verse has been repeated there. We should carefully note this. Ma mangalam tata purish parish mangsta bhungti janajat paradukkhada. Dhruva, don't blame, accuse your stepmother for your suffering. You must have done such behavior in any birth. That you have to get. For that reason, your stepmother has become instrumental. She is not the cause. Cause your own action. You should give up your hostile mentality towards your stepmother. And you should worship. You will get the objective. And still, with that, with the advice of Narada Goswami, and Dhruva performed tremendous penance. By that, all the demigods, they have got suffocation. What is the matter? They went to Brahma. Brahma could not say. Brahma took them and went to Vishnu. Vishnu Narayan said, Dhruva is performing tapasya. In a severe penance, I shall go, I shall satisfy him. Don't be worried, I am going there. Narayan went there and appeared in his heart as Shankha Chakra Gada Padmadhari Narayan appeared. Afterwards, he appeared outside also. Махарадж Утампада очень переживал. В то время как Dhruva плакал и звал Хари, а Хари, Бог, защищал его снаружи, хранил его снаружи. Реакции за то, что произошло с Dhruвой, произошли с его отцом. Он стал практически сумасшедшим, он постоянно обвинял себя.
как я поступил со своим невинным сыном. Где он сейчас? Я поступил с ним так отвратительно, что он отправился в лес для того, чтобы умереть там с голоду, для того, чтобы быть съеденным там дикими зверями. Махараджа Дампада так раскаивался, так проклинал себя, находился в таком безумном состоянии, что казалось, что он умрет еще раньше, чем Друва. Но поскольку Махараджа Дампада был связан с Брахмой, у него была связь с Брахмой, Кришна пришел к нему, как Нарада Муни. Нарада Муни поступил в столицу Махараджа Дампады. И граждане его государства, жители города, сказали ему: наш царь в страшном раскаянии, в страшном смятении. Его старший сын ушел в лес, оставил дом и ушел в лес. Он не знает, куда деваться. Пожалуйста, поди и утешь его. Нарада Муни пришел к Утампаде. Увидев Нараду, Утампада стал еще сильнее плакать и кричать: «Я негодяй, я совершил преступление, совершил страшнейший грех. Я сделал так, что мой сын, он не смог оставаться дома, он оставил дом, он ушел в лес, чтобы умереть с голоду, быть съеденным дикими зверями. Что с ним сейчас? Где он? Жив ли он еще? В этом всем виноват я». Нарада сказал ему: «Ты же мудрый человек. О чем ты говоришь? Чего ты боишься? О чем ты переживаешь? Твой сын отправился в лес, чтобы поклоняться Хари. Хари будет защищать его. Хари единственный защитник». Можно часто увидеть, как родители, мать или отец держат ребенка у себя на коленях, и ребенок умирает прямо у них на коленях. Да, мать и отец, они не могут никого защитить своих детей. Но Хари, он высший защитник, высший хранитель. Да, поэтому о чем ты жалеешь? Почему ты сходишь с ума? Ты же мудрый человек. Радуйся за своего сына. Возьми себя в руки. И после этого Нарада отправился в лес. В лес, где шел Друва, шел, плакал и звал: где вот Асоки Хари? Где подмолочен Хари? И когда он падал, потом он опять вставал, и он продолжал звать: где он? Вот Асоки Хари. Где подмолочен Хари? Нарада посмотрел, увидел этого мальчика и подумал: да, сколько в нем решимости в этом маленьком мальчике. И он явился перед ним. Кто ты такой? Почему ты здесь? Куда ты идешь в этом лесу? Что ты здесь делаешь? Нарада увидел перед собой святой облик. Друг увидел перед собой святой облик Нарады и поклонился ему. Я Друв. Ты Друв? Ты сын Утампады? Послушай, сейчас тебе не время поклоняться Хари. Еще в твоей жизни не наступило это время, чтобы поклоняться Хари. Возвращайся домой. Ты будешь наследником престола. А ты будешь принцем. Ты женишься, у тебя будет прекрасная жена. У тебя будут дети. Да. Тебе так много предстоит еще сделать в своей жизни. В старости ты будешь поклоняться Хари. Сейчас не время. Нет. Я решил, что если я получу его милость, тогда я вернусь. А если не получу его милость, если я не найду Хари, то пусть я лучше умру. Почему, зачем ты так говоришь? Посмотри, в этом лесу сколько страшных, свирепых зверей. Ты здесь совершенно один. А родители не плачут. Да, твой отец раскаялся во всем, он плачет. Твоя мать плачет. Они ждут, когда ты вернешься, они не могут без тебя. Возвращайся. Сейчас не время тебе поклоняться Хари. Ты еще маленький мальчик. Муни, Риши, великие подвижники совершали аскезы, совершали тапаси на протяжении тысяч и тысяч лет и так и не достигли Хари. А ты, мальчик, ты рассчитываешь его получить? Так просто? Тогда Друва,
Он упал ниц к стопам Нарады и сказал: нет, я решил, я должен получить милость Хари. Пожалуйста, я предаюсь тебе, пожалуйста, скажи мне, как мне достичь Кришны? Что мне делать для этого? Нарада испытывал Друву. И когда он испытал Друву, That's why I will read the second one. I think it is developed first question, the same handwriting. I will read in Russian first. Существует мнение, что Искон — это начальный уровень, и чтобы достичь совершенства в бхакти, нужно принять инициацию у гуру Гаудия Матха, так как они бонафайд садху. Не могли бы вы подсказать? There is an opinion that ISKCON is just a primary level, first grade, so to say. And to achieve perfection in bhakti, one should accept initiation from guru in Gaudiya Math, because these gurus are bona fide sadhus. Could you advise, is it proper or not? That will be determined by Supreme Lord. Who is actual Vaishnava or not, I cannot say. Это будет определено Всевышним Господом, кто настоящий вайшнав, а кто нет. Your not jurisdiction. Я этого сказать не могу, это не в моей юрисдикции, не в моем видении. He has one more Question should be from the talk which the speaker spoke, from that, hearing that talk, if any question is there, that should be appropriate. Вопросы... Something in addition to that, he should ask privately, not in public. Тирта Марач, Шримад Бхакти Валлабха Тирта Марач, он просит, чтобы вопросы они были по теме того, о чем говорилось. Вот. Как продолжение обсуждения той же темы. А если есть вопросы по каким-то другим темам, то их необходимо обсуждать в частном порядке. А у вас по какой теме? Уважаемый, скажите, пожалуйста, человек очень, вот, допустим, человек очень желает предаться гуру, и материальных каких-то желаний нет, но все равно какой критерий того, что он найдет гуру и как скоро его гуру примет? Критерий того, что у него какая-то тяжелая карма, и он пока сам не отработает, он не встретит гуру? Или какой критерий быстрой встречи ученика, который стремится встретиться с гуру? Какой критерий вот этой встречи? He says that some person may desire to surrender to Sadguru and even may not have material desires, but still there is some delay. Still there is some delay in meeting Shri Guru. So what is the determining factor of how quickly he can meet his Guru? Why sometimes it is delayed? Maybe it is because of karma fall, or is there any other factors that influence his quick meeting with Guru or delayed meeting with Guru? Supreme Lord is impartial. Всевышний Господь беспристрастен. Because he is complete reality. Поскольку он полон в себе. Nobody can make his judgment to his own wish, because he is not a judge of this world. In this world, judge magistrates, by taking something from somebody, they may give some judgment. But Supreme Lord is complete. If anybody wants to bribe Supreme Lord,
Supreme Lord, the thing to be bribed is within Supreme Lord. Nothing is outside. And the briber is also within. What they will bribe? There is no question of this. One who sincerely wants Sri Krishna with heart and soul, Sri Krishna will examine him as he examined Dhruva when he continuously uttered. And after examining, when he saw that he really wants me, then he appeared there as Narad, as Guru, appeared there. If you are sincerely, everywhere God is there. If you sincerely want His grace, and He is there, He is seeing everything. He is omniscient, omnipotent. Whatever He desires, He can do. So, after examining whether He is actually wanting me or not, because He may say, I have chanted the name Hare Krishna, I want Him. If Krishna comes to you, no. Krishna has come. I have come along with me. Can I go? Have you gone through this saying of Param Pujyapad Bhaktivedanta Swami Maharaj? In one of his sermons, he gave one illustration. What is that illustration? Once Indra, emperor of heaven, was cursed by his Gurudev, Brihaspati. He committed some offense. And Brihaspati cursed him, you are not fit to sit in the throne of the heaven. You go to the earth and become a hog. He became a hog. And the throne of the heaven became empty. The demigods were perturbed. Who will protect us? Who will govern us? They went to Brahma. This is the situation. Our king was cursed by Brihaspati, his guru, and became a hog in the earth. How can we be protected by the demons? When the demons will come to know, learn that we have got no protector, they will attack us. Then Brahma seeing this vision, oh, all right, I am going to the earth. Brahma is also omniscient. He went there and approached that hog, particular hog, and addressing that hog, oh my dear sir, you are not a hog. Hear me, you are king, you are emperor of heaven. Why you have come here? Come along. Then that Indra in the form of hog, what he said? Who are you? Who are you? I don't believe you. I have got this nice hog society, so beautiful wife and children. I have got so many responsibility, so many obligations. I cannot go. Who are you? I don't believe you. Forgetfulness. We are eternal servant of Supreme Lord Sri Krishna. We have got eternal relation. We have forgotten Him. We become averse to Sri Krishna. And we are hurled down in this world. And Krishna came. What are you thinking? Anitya Masagolgam, you Bhajashrava. By forgetting me, you have come to this world. And getting serious miseries, immense trouble you are getting. Sarvadharan Paritya Mamekam Saranang Bhaja, Aham Tam Sarvadharan Mahasaya. Give up all your related duties. You are my own. My worship is the only duty. There is nothing duty. I shall rescue you from all sins if you think, if you got any fear. Come along. Who are you?
You see. And we are very happy. We have got a beautiful wife and children, so many obligations. I don't believe forgetfulness. One thing I want to speak to you. I have spoken in America also. Param Pujyapad Bhaktivedanta Swami Maharaj is the disciple of Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Thakur. He is not an ordinary man. He might be in household life. By the order of Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Thakur, he went to Western countries to preach the message of the world. You should think about this. By thinking about this, you should have respect for him, whatever he has done. His disciples might have no guidance, due to want of guidance, might have some defects. You are with affection, with sympathy, you have to make them understand. Don't disturb them. It is my prayer to you. Because Bhaktivedanta Swami Maharaj, he will be, in his heart, he will feel something. They have got a connection with him. You have to remember always this. And our God brothers, our Guru Maharaj God brothers, our Guru Maharaj used to tell us, respect them, everyone. Otherwise, if you commit offense, you will commit with the Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Thakur. He has graced. Every God brother is the object of our worship. Guru Maharaj used to invite all to the mart and serve them. Don't think otherwise. This you should think always and encourage them, not discourage them. If they have any doubts, you remove their doubts. This is my submission to you. Всевышний Господь беспристрастен, потому что Он полон в себе, и все находится в Нем. Нет вопроса о том, чтобы что-то получить от Него, ему нужна какая-то взятка. А здесь люди, пользуясь своим положением, берут взятки от других, взяточники. Но в случае Всевышнего Господа, тот, кто дает взятку, эта взятка это уже в нем. Он самодостаточен, он не нуждается в никаких взятках. Поэтому он беспристрастен. И поскольку он беспристрастен, то надо просто искренне желать чего-то, да, и он исполнит это желание. Но прежде чем исполнить это желание, человек, который хочет, да, он должен пройти через испытание. Он будет в течение какого-то времени он будет испытываться Всевышним Господом. А то на самом ли деле он желает этого или нет. Да. Вот представьте, вы воспеваете Харе Кришна Махамантру, вы думаете, я хочу Кришну, я хочу к Кришне. И Кришна появился перед вами. И он скажет, я здесь, пойдем со мной. Вы сможете или нет? Есть история, слышал ее от Парама Пуджьяпада Шримад Бхактивиданта Свами Махараджа. История о том, как Индра совершил какой-то поступок. Индра провинился, его гуру, гуру всех полубогов, Брихаспати, проклял Индру. Ты станешь свиньей. Ты лишишься своего положения царя небес и станешь свиньей. Индра упал с небес и стал свиньей. Трон царя Сваргалоки опустел. И другие деваты, другие полубоги, они были в большом смятении. Что нам делать? Они обратились к Брахме. Трон царя небес пустует. Если демоны узнают об этом, они немедленно нападут на нас. Да, и не могут завоевать все, чем мы сейчас обладаем. Надо что-то предпринять. Надо вернуть Индру. И тогда Брахма
он пошел туда, где оказался Индра. Да, а Индра стал свиньей, он обзавелся женой, тоже свиньей, детьми и в общем, всем, так сказать, имуществом. Да. Брахма пришел к нему. Дорогой господин, я хочу тебе что-то сказать, пожалуйста, выслушай меня внимательно. Ты не свинья, ты царь небес, ты император рая. Оставь эту отвратительную свиную жизнь, пойдем со мной, снова займи свой престол. А я сказал, кто ты? Я не верю ни одному твоему слову. Почему я должен тебе верить? Что ты говоришь? Я свинья, и у меня прекрасная жена, у меня прекрасные дети, да, у меня есть общество других свиней, и в этом обществе у меня есть много обязанностей, да, у меня есть много обязательств перед другими. Да, как я могу все это бросить? Почему я должен верить твоим словам? Я не согласен. Да, все, что ты говоришь, это неправда. Да. Забвение о своем положении. Да, подобно этому джива, да, каждый из нас это джива, да, предназначенная быть вечной слугой Кришны. Но джива, когда отворачивается от Всевышнего Господа, да, отворачивается от служения Ему, оказывается в этом мире. Да, и создает свою семью, да, создает, становится членом общества, у него возникает множество обязанностей, да, множество привязанностей. А если гуру или Кришна не придут и скажут, чем ты занимаешься здесь? Ты не от этого мира, ты не это тело, ты душа, ты можешь вечно служить Кришне, в этом твое высшее блаженство. Пойдем. Почему я должен верить вашим словам? Кто ты такой? Кто вы такие? Да. У меня столько обязанностей, да, у меня столько друзей, да, у меня такая хорошая семья, почему я должен это бросать? Да. Так что придет испытание на то, насколько я на самом деле этого хочу. И я очень хочу сказать вам одну важную вещь. Я говорил это в Америке. Я хочу попросить об этом вас. Парамапучапад Шримад Бхактивиданта Свами Махарадж, ученик Шрилы Прабхупады Бхактисиданта Сарасвати Такура. Да, поэтому он необычный человек. Он мог быть какое-то время домохозяином, но он ученик Шрилы Бхактисиданта Сарасвати Такура Прабхупады. И по его воле, по его непосредственному приказу он отправился на Запад, чтобы распространять послание божественной любви, послание Шри Кришны Чайтанья Махапрабху. Поэтому мы должны относиться к нему с великим почтением. Да. То, что он сделал по воле своего божественного учителя. Его ученики из-за недостатка руководства, возможно, и имеют какие-то недостатки. Да, возможно, в чем-то заблуждаются, в чем-то ошибаются. Но необходимо обратиться к ним и постараться исправить их, да, и постараться направить их, да, заботливо, да, а не осуждать их за это. Они получили связь с такой великой личностью, как Парамапучапад Шримад Бхактивиданта Свами Махарадж. Наш Гуру Махарадж всегда учил нас оказывать величайшее почтение его братьям в Боге, его братьям по Гуру, другим ученикам Шрилы Прабхупады Бхактисиданта Сарасвати Такура. Мы видели, да, как он приглашал всех своих гуру-братьев, да, и лично служил им. А брат в Боге является объектом поклонения. Это тот, кто получил связь с моим гуру, с моим божественным учителем. Поэтому в отношениях с братьями в Боге или в отношениях с теми, кто получили связь с
с учениками Шрилы Прабхупады Бхактисиданта Сарасвати Такура, мы должны всегда вдохновлять их, да, никогда не, как сказать, discourage. Да, ну, не разуверивать и не делать так, чтобы у них опускались руки. Мы должны вдохновлять их и помогать им. А если есть какие-то сомнения в том, что они делают, да, то мы должны прийти к ним и постараться от этих сомнений избавиться. Это моя просьба ко всем вам. Keep this question, Maharaj. Это. Tomorrow Nagar Sankirtan, Maharaj. I will You have to go tell exactly tonight. in the evening and announce. Yeah. В 5 часов сегодня, в 14:30 Махапрасад, в 5 часов вечера, как и обычно, Киртан и Харикатха Шримад Бхакти Бхагавати Тиртха Госвами Махарадж. I announce today's program. I announce today's program. Today's program. Yes. Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Jai Ho Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda
गोविंद राधे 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 गोविंद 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 राधे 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 गोविंद गोविंद राधे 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 गोविंद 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 गोविंद राधे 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 कानु मन मोहिनी राधे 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 राधे कृष्ण मन मोहिनी राधे राधे कृष्ण मन मोहिनी राधे राधे गोविंद नंदिनी राधे राधे गोविंद नंदिनी राधे राधे वृंदावन विलासिनी राधे राधे वृंदावन विलासिनी राधे राधे वृषभानु नंदिनी राधे राधे भानु नंदिनी राधे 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 प्रेम भक्ति प्रदायिनी राधे राधे प्रेम भक्ति प्रदायिनी राधे राधे यश सकीर शिरोमणि राधे राधे अष्ट सकीर शिरोमणि राधे राधे तुम्हार कंगाल तुम्हारे डाके राधे राधे तुम्हार कंगाल तुम्हारे डाके राधे राधे अपराध क्षमा करो राधे राधे अपराध क्षमा करो राधे राधे
सेवाय अधिकार दो राधे राधे सेवाय अधिकार दो राधे राधे कृपा करो कृपामयी राधे राधे कृपा करो कृपामयी राधे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण राधे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण राधे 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 श्याम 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 राधे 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 श्याम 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 राधे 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 कृष्ण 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 राधे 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 कृष्ण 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 राधे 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 श्याम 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 राधे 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 श्याम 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 राधे राधे हरे कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 राम राम हरे हरे हरि बोल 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 गौर हरि बोल गौर नित्यानंद बोल नित्यानंद बोल गौर हरि बोल गौर अद्वैत बोल गौर हरि बोल अद्वैत बोल गौर हरि बोल गौर गदाधर बोल गौर हरि बोल गौर गदाधर बोल गौर हरि बोल गौर हरिदास बोल गौर हरि बोल गौर हरिदास बोल गौर हरि बोल गौर श्रीवास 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 बोल गौर हरि बोल गौर भक्त वृंद बोल गौर हरि बोल गौर भक्त वृंद बोल गौर हरि बोल गौर भक्त वृंद बोल गौर
जय श्री श्री गुरु गौरांग गंधर्विका गिरिधारी जीव की श्री श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा मदन मोहन पंच तत्वात्मक श्री गौर हरि की श्री श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा गोविंद जीव की श्री श्री राधा गोपीनाथ जीव की जय नित्य लीला प्रविष्टो विष्णुपाद अष्टोत्तर शतसी श्रीमद भक्ति दैत माधव गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला प्रविष्टो विष्णुपाद अष्टोत्तर शतसी श्रीमद भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज की जय श्रील गौर किशोर दास बाबा जी महाराज की जय श्रील सच्चिदानंद भक्ति विनोद ठाकुर की जय वैष्णव सार्वभौम श्रील जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज की जय श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ सर्वगोस्वामी प्रभु की सहगण स्वरूप दामोदर गोस्वामी प्रभु की जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की जय श्री राधा कृष्ण गोप गोपी गोवर्धन वृंदावन श्री राधा कुंड श्याम कुंड की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की सर्व विघ्न विनाशनकारी श्री नृसिंह देव की श्री पुरुषोत्तम व्रत की जय परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य दंडी स्वामी श्रीमद भक्ति रक्षक श्रीधर देव गोस्वामी महाराज की जय परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य दंडी स्वामी श्रीमद भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज की जय परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य दंडी स्वामी श्रीमद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की
जय परम पूज्यपाद शिक्षा गुरु वर्ग की, पूजनीय वैष्णव वृंद की, समागत भक्त वृंद की, श्री हरिनाम संकीर्तन की। जय परम पूज्यपाद श्री चैतन्य गौड़ीय माताचार्य परिव्राजकाचार्य वर्य त्रिदंड स्वामी श्रीमद भक्ति वल्लभ तीर्थ गोसाई महाराज की जय। जय त्रिदंड स्वामी श्रीपाद भक्ति निपुण निष्किंचन महाराज की जय। समागत वैष्णव वृंद की जय। गौर प्रेमानंदे हरि हरि हरि। महाराज की जय।